Всем доброго дня! С вами Юлия Бухнер, это мой канал про таблетки. Сегодня я хочу с вами поговорить про лечение кашля у детей. Многие ошибочно ходят в аптеку, я это видела, и залечивают детей различными сиропами от кашля. И реклама, конечно, этому очень сильно способствует, полки в аптеках тоже этому сильно способствуют. Очень много разных сиропов, родители разбегаются глаза, притом кашляющий ребенок, это вообще очень-очень страшно для мамы. Давайте самое первое мы успокоимся. Вообще детям не рекомендуется лечить кашель до 6 лет совсем никак. Только если какие-то серьезные состояния. Если это у вас обычно ОРВИ, то есть сопли, да, вирус какой-то, насморк, ребенок кашляет. Смотрите, если ребенок кашляет от горла, от трахеи, то здесь не нужно давать никаких отхаркивающих, никаких муколитиков, потому что здесь, в принципе, нечему вырабатываться, нечего отхаркивать, здесь нет клеток, которые продуцируют слизь. Вот, здесь мы самое первое, самое главное в лечении кашля — это климат, то есть увлажнение, проветривание помещения, можете прям даже на ночь в кровати ставить увлажнитель, очень хорошо помогает. Достаточно поем ребенка, ну и двигаться, чтобы он не лежал. Вот, потому что бывают и застойные пневмонии. Так что движение, жизнь, бегаем, гуляем с ребенком, даже несмотря на то, что он болеет. Ну, смотря, конечно, по самочувствию. Дальше, если кашель, как говорят, это опустился вниз, если врач уже у вас диагностирует, что какие-то хрипы в легких, то смотрите, все вообще растительные препараты, которые предлагают нам солодка, чабрец, всякие различные доктормомы, бромхипред, что там еще, их очень-очень много, линкос. Это все, по сути, препараты с недоказанной эффективностью. Здесь четко уже даже написано в рекомендациях, что растительные препараты не назначаются. То есть даже тот же мукалтин в таблетках, таблетки от кашля тем более, потому что там содержится термопсис. Поэтому здесь будьте внимательны, все растительные препараты вообще убираем. Препараты, которые на самом деле воздействуют на легкие, да, как отхаркивающие, как муколитики, это препараты амброксол, бромгексин, ацетилцистеин и карбоцистеин. Такие препараты, как АЦЦ, флюдитек, амбробены, что еще, бромгексин, берлинхимия. Ну, вот такие препараты, все они, да, работают, они разжижают мокроту и выводят ее. Но смотрите, что происходит с ребенком, почему нельзя, даже прописано в рекомендациях, не лечить этими препаратами кашель до 6 лет. Потому что дети не очень любят отхаркивать все это, и если вы разжижаете всю мокроту в легких, то есть это все такое болотце превращается, ребенок не может это откашлять, а инфекция распространяется дальше, и вы можете получить таким образом пневмонию. Поэтому никакие препараты мы не даем детям, несмотря на то, что там даже указан возраст для маленьких детей, но доказательная медицина за то, чтобы данные препараты детям не давать, либо под строгим контролем врачей, когда этого требует ситуация, но это очень-очень редких случаях бывает. Тогда это вы, наверное, в стационаре должны лежать уже, когда либо у вас пневмония. При том, что пневмонию можно вылечить одними антибиотиками, все-таки детям вот именно опасность того, что будут вот эти вот застойные явления, а дети недостаточно все это выхаркивают и откашливают, не рекомендуется назначать. В каких-то странах даже законом запрещено до 5-6 лет детям назначать препараты от кашля. Это что касается влажного кашля, а теперь сухой такой раздирающий кашель. Когда-то был такой препарат Респал, торговое название, Финспирид, Сиресп. Производитель отозвал данный препарат ввиду того, что появилось серьезное осложнение, такое как мерцание предсердий. То есть это осложнение могло привести даже к смерти. Все, препарат отозвали в начале 2019 года, его сняли со всех полок аптек, и в том числе и все его аналоги, все его дженерики. Сейчас вы этот препарат не найдете, хотя многие считали его эффективным, но доказательная медицина его не принимала, и врачи, которые работают по принципам доказательной медицины, его никогда не назначали. То же самое касается и препарата бутамират, и известного вам как синекот.
Препарат не признан врачами доказательной медицины, хотя в рекомендациях педиатров написано, что можно его использовать при сухом кашле, но рекомендации очень такие низкие. То есть не имеет доказанной эффективности он. Но зачем тоже рисковать? Потому что сухой кашель — это из-за того, что слизистая раздражена, она сухая, и раздражается горло, вот как что я вам говорила, вот именно если кашель от трахеи, от горла, да, здесь нужно больше ребенка поить, можно даже давать мед детям, если на ночь, чтобы смягчить все это, можно детям постарше давать леденцы какие-то, ну, которые не проглотят эти леденцы, а будут рассасывать, вот, и достаточно увлажняем, достаточно поем, на самом деле... Это очень проблематичный сухой кашель, но имейте в виду, здесь как бы риск-польза, да, мы ничего не знаем про безопасность этого препарата, и давать его тоже опасно, потому что как бы это не случилось, что было бы то же самое, что с Эриспалом. Поэтому, пожалуйста, включайте голову, да, я понимаю, что кашляющий ребенок это вас беспокоит, но если это вас сильно так беспокоит, сходите к врачу, и врач вас, если успокоит, что все это нормально, здесь не обязательно назначать какие-то супер препараты, не верьте рекламе, которая говорит, вот, что один пакетик, одна ложечка сиропа, и у вас там все это вылечится, не бывает такого. Кашель вы не должны заниматься самолечением с детским кашлем, обращайтесь к специалистам, будьте грамотны, пожалуйста, не ведитесь на рекламу и лечите детей правильно. Еще больше информации будет на моем канале, пожалуйста, подписывайтесь, не дайте себя обмануть.